Всем привет! Сегодня на обзоре у нас передний ступичный подшипник SKF для Mazda 3.5 и 6. Ступичный подшипник от SKF – это уровень оригинала. Лучшего качества просто не придумать. Часто перепаковывается в оригинальную упаковку Mazda. Здесь гайка, соответственно, стопорное кольцо. Что важно, здесь встроено импульсное магнитное кольцо для работы системы ABS. И очень важно, чтобы это кольцо, чтобы подшипник был установлен правильно. То есть магнитным кольцом непосредственно к датчику ABS. Неправильно поставили, либо повредили датчик ABS, либо поломали, повредили, раскурочили кольцо. Система ABS работать не будет, и на панели увидите гирлянду. Поэтому заменяйте подшипник правильно, выбирайте хорошее качество. Если актуально, пишите плюс в комментарии.